Новый год не верю, поэтому дарить тебе ничего не буду. А у меня мелочь на семечки есть. Эти часы тут неправильно, они показывают 20 часов 18 минут, а должны показывать 21:00. Ха! И чё? Ща исправим? И куда мы попали? Узрите, народ! Эти неверные посягнули на закон. Теперь они понесут самое строгое наказание. Слушай, а что это сейчас вообще было? Их ведут на суд. Это были преступники, нарушившие закон. А что за закон-то? Вы что, с Венеры свалились? Закон о запрете празднования Нового года и всего, что с ним вообще связано. А что, Новый год нельзя праздновать? Вы кто такие? Судя по моим подсчетам, я могу предположить, что мы упланим будущее, только не могу определить, какой именно год. 2100, друг мой, 2100. Это фантастика! Значит, нас сюда принесла эта машина времени. Ребята, смотрите, 31 декабря на дворе, а вокруг нет ни одной елки. Я же говорил, что Нового года не существует. Существует он. Я хочу встретить Альберта Эйнштейна. И чё? А я Винни-Пуха. В первую очередь мы должны помочь этим людям. Давайте вернем им Новый год. Антонова, скорее, бегите, глупцы! Отдашь менты! Кажись, это Валися. Целый день, да? Да,
Да и вообще, вернемся ли мы домой? А я не знаю. Давай, придумывай! Ты же нас тут замули! У нас, наверное, самый могущественный артефакт в истории всего человечества. С его помощью мы сможем изменить не только прошлое, но и будущее. Ага. Значит, эта штука отправит нас в прошлое, и мы попробуем тебя переубедить, что Новый год прекрасный праздник. Слушайте, а идея-то и вправду хорошая. А ты управлять ты и сможешь? После первого прыжка она немного барахлит, но я постараюсь. Так чего ж мы тогда ждем? Вперед в прошлое! Пиши. Указ императора Всероссийского в царствующем граде Москве и по всей стране, на домах да на улицах развесить украшения всяческие. А с 1 января пущай с Новым годом друг друга поздравляют. Да не просто поздравляют, а подарки да яства пусть всякие эткие дарят друг другу. А чтоб народ русский не скучал, на улицах пусть пиры да банкеты проводятся. А стоять тому празднику с последнего дня декабря и до 1 января следующего года. Ну а? Какой указ-то я придумал? А что ж мы не празднуем-то еще? А ну, народ русский, выходи Новый год праздновать, эх! Это, конечно, все замечательно, но нам пора отправляться. А давайте тут останемся, тут же весело, Новый год. Вот я даже себе шапочку нашел. Леша, ты молодец. Ты в курсе, что ты тут будешь обычным крепостным крестьянином? А Новый год и у нас весело проходит. Хватит болтать, пора отправляться. Мы здесь останемся, я сказал. Нет, Алеша! Куда попали? Часы опять неисправны. Ты что их продал? Это веник накосячил. Хороший! Так, нужно понять, куда мы попали. А как мы попали в Монголию? Если бы ты не спал на уроках географии, ты бы сразу понял, что мы попали в Китай. А попали мы сюда по вине того, что ты сломал часы. Неправда. Мы попали в монгольский квартал в Китае.
не ошибаюсь, то сейчас идет китайский Новый год. Пацаны, надо держаться вместе, чтобы не потеряться. Точно, пойдемте? Идемте. Наконец-то это закончилось. Веник, а ты часы починить-то сможешь? Думаю, да, но мне понадобится время. А может, давайте покушаем уже, а то эти временные скачки меня утомили. Хватит ты чё, как девка-то, а? Ладно, ребят, я пройдусь по здешним магазинам, может, удастся найти запчасти. Чё-то он долго. Пошли уже его искать, да? Да его нигде не видно. Они же все одинаковые. Прям как вот этот. Здрасте. А вы нашего друга не видели? Беленький такой, в очках. Не местный такой, как вы, да? Да-да-да-да. Я видел его. Он был с троюродным братом сводной сестры внучатого племянника Пиня, с которым мы познакомились на свадьбе Шаолау, и тетя или троюродный брат сестры Джи, с которой мы познакомились тоже на свадьбе. Нам столько подарков подарили, вы не представляете просто. Ты давай, короче, а? У нас вообще-то друг потерялся. Да подожди, что за подарки-то им подарили? Так, давай искать твоего брата лучше. Двоюродный брат? Это не брат, а троюродный брат Да сводной. мы уже поняли. А что у вас случилось? Да у нас часы сломались. Где это дедомастер Веник? А, кто-то сказал мастер? Мы китайские инженеры славимся своим мастерством. Мы с часами на «ты». Давайте я их починю. А? Нет, давай Веника лучше дождемся. А с каких пор наш Веник главный стал? С тех пор, как ты часы сломал. Ничего подобного. Так что хватит, я починю эти часы, но вы должны мне 1000 юаней. Что так Часы, да? Глаза на меня! Убежал, зараза! Опять свалил куда-то. Ребята, хорошие новости. Я нашел детали для нашей машины времени. Давайте сюда. А у нас плохие новости. Она у мастера. Какого мастера? Николай, как ты мог доверить вещь Алёше? Ему нельзя доверять. Поэтому я доверил ее мастеру. Где сейчас этот мастер?
О боже, неужели это вы? Вы хоть представляете, что это за штука вообще? Я где только не был. Фу, заберите ее и идите своей дорогой. Че, что Wi-Fi не ловит, да? Пора отправляться домой. Но не больно они веселые какие-то. Да, праздником у них того не пахнет. У них, наверное, что-то случилось. Давайте поможем. Ура! Папа вернулся! Это папа? Это уж вряд ли. Кто там? Кто? Нет, никто. Извините, пожалуйста, вам помощь нужна? Иди-ка, поиграй возле елочки. Откуда вы, ребята? Разве вы не знаете, что второй год уже идет война? Сейчас 1915 год. Да. Сейчас ни одна французская семья не выглядит счастливой.
Извините, мадам, мы не в курсе последних событий. Вы наверное, замерзли? Хотите кофе с круассанами? Ой, да нет, спасибо. Нам уже пора, наверное. А я хочу круассан. До свидания. И, кстати, болезнь освобождения от домашнего задания. Смотри, это походу аниматоры, они листовки раздают на улицах. Что это за место такое? Не знаю, долго меня к такому не готовила. Сдаем работы. А исправить можно будет? Учить надо было, а не пытаться исправить. И, кстати, вы подумали над тем, что я говорила вам вчера? Определились с направлением? Да, я как и думал, стану Санта-Клаусом. А я Чисханом. А чё ты, Чисхан? Я тоже хотел. Дедом Морозом будешь. Почему? На следующем уроке сравним ваши костюмы. Чей будет лучше, тот и станет Чисханом. И запомните списки платежей. Чиз, пойдем имбирные пряники таскать. Погнали. Мне кажется, ты будешь учебники собирать. Вы Дед Мороз? Ну, судя по всему, да. А вообще я хотел быть Чисханом. А с Дедом Морозом что не так? Да, мне Дед Мороз, например, больше нравится. Признаться честно, я не думал, что вы существуете. А вы вообще вот этим двоим навалять не пытались? Я и помочь могу. Нет, насилие не выход. Так чего вы хотели и как вообще сюда попали? В будущем ты не придешь ко мне на Новый год и оставишь меня без подарка. Прости, но я даже не уверен, что им стану. Конечно, станете. А на этих двух выскочек внимания не обращайте. Так откуда вы? Но мы из разных племен к вам прискакали. Вы проделали столь долгий путь ради одного единственного подарка? И один подарок может изменить многое. Думаешь? Я уверен в этом. Вот, держи.
Видишь, даже маленький курасан может заставить тебя улыбаться. Алеша! На тебя как-то странно действует перемещение во времени. Я обещаю, что не забуду про тебя и подарю тебе подарок. Судя по всему, вам нужна помощь? Да, помощь бы нам не помешала. Часы, которые нас перемещали во времени, совсем сломались. Можете их починить? Ну, тут вы по адресу. Спасибо. Ну что? Вперед, будущее! Алеша! Как я устал от этих перемещений во времени. Ну что, теперь-то ты веришь, что Новый год прекрасный праздник? В нем есть свои плюсы, но и минусов предостаточно. Да хорош! Я же вижу, как ты сияешь от одной мысли, что скоро здесь будет Дед Мороз. А давайте на динозавров слетаем посмотреть. Они исправны. Видимо, мы исчерпали все прыжки. Хорошо, хоть до дома хватило. Жаль, а ведь столько можно было всего изменить. Мы могли улучшить весь мир. Да ну этот мир! Пойдемте, скоро Новый год, а вы мне еще подарки не купили. Пойдемте уже праздновать. Прошлые печали
бабушка и я поздравляем вас, друзья! Поздравляем, поздравляем, быть здоровыми желаем. Только счастья и успехов, только радости и смеха. А чтоб белый целый год заводить